Уехали да. вы из Макеев? Мы летом уехали. Вы, по-моему, в августе, в августе 26-го. причина? Ну, война началась, то есть начали действия эти военные, ну мы уехали. А работа была? Ну да, работал на шахте, на Бутовке. Была возможность еще дальше работать? Не, не, уже возможности не было, потому что уже на шахте начались военные действия, ну как бы уже в шахту уже У -у -у -у. не спускались. Только воду Но... откачивали и все уже шахта. Пока мы тут... Хотелось, Давай можно было работать, уже все. решение переехать именно в Ребята, кто готов, ну, Нам лапы. предложили выехать, когда сильные стрельбы были, и мы а, там, согласились сразу. Лапы, дети, лапы, дети лапы, начали, чтобы она не как мешала. бы ну, видно, что было. дети лапы, начали лапы, бояться. Разми, ну, разми, мы разми, не стали ничего. У нас второй это второй ребенок. И уехал. Вы в Славянске не работаете? Нет, пока не, не, пока не работаем. Пока нет. Ну, как бы здесь что-то помогает. Молодец. Ну, конечно, ну что, мы готовы? здесь люди приезжают, ой, расселяем ой, людей. Тоже, тут, да. тут, Итак, тут же активно Сергей, работает. Сергей, Добрая весть. Тут есть. И, короче, людям выдаются гуманитарная что помощь, ну как бы мы помогаем тоже, ну, чем что? можем, то есть мы самые, я вам скажу так, мы самые маленькие здесь ну, в этом корпусе вот, а вы знаете, что мы исполняем то, что мальчики, мальчики, люди просят. Помогаем, я не знаю, как сказать, служим Господу, служим людям. Но мы самые маленькие тут, вот так я скажу. То есть есть выше настоящие, которые больше помогают. И они привозят сюда гуманитарку, они привозят продукты питания. В частности, Сергей Косяк это делает, Добрая весь это делает. А мы просто как живем здесь, чтобы был порядок, смотрим. А вы на референдум ходили? Ну вы что? Я как бы. Ну, в принципе, я не боюсь говорить по телевидению. Нет, я был за президента Украины, я про украинец. И когда в шахте работали, я говорил, что Украина. Потому что даже люди выходили, ну как бы, кто нам платит зарплату? Нам платила Украина зарплату. И сейчас я стою в центре занятости на учете, тоже в украинской. Ну я за Украину был. И, ну, Украина, честно. Хоть у меня там и квартира осталась, и дом. Но... Ну, здесь вот только начали обустраиваться немного, как бы. Вот здесь приехали. Ну, помог... ну помощь помогают нам, конечно. Поэтому. Ну, а там что? Там мы ну, были в декабре месяце, страшно. Очень. Ну, типа не то что страшно, что стреляют, страшно, что там как бы. Вот ну не то что прям вообще ну нам родные звонят они одну банку тушенки едят на ну, два раза ну что это остались родные, да? да остались родные да. а вот говорят они вам про то что уже пенсия в рублях там и ценники? да да говорили что не пенсия в рублях говорили что рубли вообще вводят в рубли вроде бы как Ну я не против что там вводят не в этом дело даже рубли там или доллары будут разницы нет разницы там как люди живут вот и все то есть, как люди живут здесь и как люди живут там. То есть ты выйдешь здесь и видно, что у людей хоть какая-то радость и улыбка есть. И ты идешь там и видишь, что люди боятся чего-то. Они реально боятся. Ну, то есть страх есть. Ну, вот это что, а так? Ну, рассказывают о том, что голод это. Ну, говорят, что да. Говорят, что голод, ну, как бы такой. Тяжело он там сильно. Ну, вот так. У нас как бы это, ну, слава богу. Спасибо, конечно. Спасибо. А если вы согласились бы вернуться туда? В Макеевку. Я бы согласился вернуться, но только смотря, кто там будет ну, править. Для Макеевка. вас имеет значение, да? Кто? Конечно, очень большое для меня имеет значение, в каком обществе будут жить мои маленькие дети, которые вырастут и как они, какое будет у них мнение, как они будут воспитаны. В принципе, это очень большое значение. Наше будущее. Дети это наше будущее. В какой стране мы будем жить? Поэтому, если я поеду. И там будут править люди, ну, которые неадекватные, то зачем туда ехать вообще? И дом, поверьте, дом, ну меня не подтянет дом, Ни квартира, не дом, потому что вот это будущее, которое будет в стране у нас, мы стремимся к лучшей стране и к лучшему будущему. А мы пожили там, мы видели, кто что делает, как делает, поэтому.